Нам пишуть. Ну, а прямо зараз, друзі. Знаєте, для багатьох із вас, особливо якщо ви батьки, знайома ситуація, коли ти виходиш в двір з дитиною, і що ви бачите зламані гойдалки, пісочниці вже не пишу не першої свіжості, яка напевно виростила багатьох в цьому дворі. Насправді, на жаль, в Україні якраз така ситуація з дитячими майданчиками не поодинока. Також виявляється, що цю проблему насправді можна вирішити, як саме. Ми вже зараз запитаємо у нашої гості, експерта організатора проекту Дитинство під знаком плюс Олену Зубко. Доброго ранку, пані допоможі. Remember, yeah, если врач, да <laughs> да <нет. смех> нам туди разобраться. Потому что действительно ситуация с дитячим майданчиком, каким мы вот, э, постреливаем в дворах, очень дуже, дуже сумна. Куда Надо идти, збортак, куда жаловаться, да. когда вот выходишь, а в, в твой, как бы, собачий туалет, зачем-то лезут дети и начинают играть там в куличики. В ЖЕК звоните? или что делать? вы совершенно правы, Жек это первое, что приходит в голову. На самом деле это так, потому что именно ЖЕК отвечает за то, чтобы придомовая территория была в порядке, детские площадки были в порядке. Но зачастую люди не знают, каким образом обратиться же, как правильно составить заявки, куда эти заявки направить. Именно поэтому мы инициировали проект "Детство под знаком плюс", где в рамках проекта мы создали одноименный сайт, на котором родители могут почерпнуть всю необходимую информацию. Они могут найти формы для подачи заявок. Так. Заявки могут подаваться как индивидуальные, так и коллективные. Как показывает практика, коллективные заявки работают лучше, потому что ни один жек не может проигнорировать документ, который подписан. Практично всеми обеспокоенными родителями. Ну в случае, якщо дом знаходиться під управлінням ОСББ, я полагаю, що це решается що проще, тому що этот вопрос в руках жильцов выносится и і на общем собранні. Я вот пропоную знаете, зараз наглядно подивитися, от на якраз на ваші дитячі майданчики У нас є от фотографія. Включі там я, будь ласка, щоб ми наглядно вже все це бачили. Ну ось так от вони виглядають, тобто можна як все облаштувати, все відремонтувати, все зробити. На самом деле действительно можно все легко отремонтировать, и мы поспособствовали этому в центре каждой детской площадки. И в центре нашего внимания зачастую находится песочница, которая, как вы правы, часто является местом выгула собак. На жаль, да. Да, и важный элемент детской площадки, который играет большую роль в безопасности детей, это качели и карусели. Все качели всегда должны быть оборудованы спинками. И в рамках проекта детство по знакам плюс отремонтированы были качели, отремонтированы были э, горки для того, чтобы дети могли спокойно и безопасно играться. А можете подрахнуть, например, сколько уже загалом дитячим, дитячих майданчиков вам удалось mm -hmm. довести до, до, до Вот с удовольствием. Знаете, проще всего было бы воспользоваться подсказкой э, нашим сайтом, э, на котором есть карта. Э, на... А, на... Дорогие, мы можем сейчас показать и сайт а... такой одразу ваш. Ага. Спасибо большое. А, на сайте есть карта. А, на карте представлены все 18 детских площадок, которые были отремонтированы в рамках проекта особую ценность эти площадки представляют а, тем, что они были отремонтированы руками родителей в рамках а, подпроекта своими руками. Также здесь да. представлены три площадки, которые были отремонтированы а, с помощью нашей компании. Ну и красными крестиками а, отмечены те площадки, которые еще а, ждут ремонта, ждут своей помощи. А на этом же сайте в разделе Властными руками можно посмотреть, что с этими площадками было до а, как. Был ремонт, и, собственно говоря, во что площадки можно превратить даже самое страшное, которое достались нам э, в наследство с прошлого века. Также на сайте есть полезная информация для родителей в разделе Майш знаты. Там, в частности, выложены все шаблоны заявок, которые нужно, которые нужно заполнять, и э, подана информация вспомогательная, куда и как эти заявки подавать. И э, на главной странице у нас также представлен телефон горячей линии, которая работает, к которому можно обращаться. В любое время дня и ночи. Несмотря на то, что сейчас, в холодное время года, мы прекратили регистрацию заявок, потому что зимой, безусловно, ремонт. Площадок, ну, та в общем то любой так, ремонт, ремонту неэффективен. Це правда. тобто, в принципі, так, що от батьки у вас є діти, в вашому дворі насправді дитячий майданчик в дуже сумному сумностані є організація, є такі проекти. Називається Дитинство під знаком плюс. Вся необхідна інформація є на сайтах. Ви заходите, ви бабу зможете знайти всі консультації, всі номера телефонів. І тоді я розумію, що життя ваших дітей можна буде зробити набагато кращим на обладнаних, на полагоджених, на безпечних гойдалках, пісочцях і всього іншого. Одна Зубко. на зубкосі вигулюва нашої дякуємо величезне, дякую, дякую за он. те, що ви робите, тому що справді наші діти, наше все, з ними майбутнє і повинні вони рости. На Друзья. хороших майданчика, це правда. Друзі, а, ви знаєте, у